Павловича мы знаем давно, знаем как хорошего человека, общительного. Мы всегда с ним делим и радости, и свои беды, и свои неудачи. И вот сегодня мне просто хочется еще раз ото всей души сказать огромное спасибо, Михаил Павлович, за ваш труд. Спасибо вам, вашим товарищам. Мы, хлеборобы, растим, убираем хлеб. Вы создаете в наших домах уют, тепло. Большое спасибо вам. Так поздравила знатного шахтера его землячка, знатный полевод, герой социалистического труда Нина Васильевна Переверзева.